Всем привет! Очень часто я выезжаю куда-то в лес с огромным количеством техники, провести какие-то эксперименты, сравнения, проверить новые транссиверы, новые антенны. И это мне очень нравится. Но еще мне очень нравится выехать просто так, в лес, провести время в лесу, немножко отдохнуть от города, пожечь костер, послушать какой-то транссивер, но никаких серьезных дел не делать. И провести так, например, целый день до вечера. Сегодня я приехал сюда, на это место, в первой половине дня. Был ливень, я выезжал из дома, был ливень. Я поехал на удачу, что, может быть, он закончится. Я приехал сюда, все было мокрое. Но сейчас уже час, наверное, дождя нет. Более-менее все подсохло, я развел костер. И буду сегодня на этом месте слушать эфир, может быть, работать в эфире. И просто находиться в лесу, на природе, вдали от суеты городской и шумов городских. Буду сейчас обедать с сухпайком, готовить что-то в котелке. Лень просто, поэтому взял сегодня сухпайки с собой. Честно говоря, не люблю разогревать сухпайок на костре. Все время у меня подгорает. Вчера был в лесу и вот так вот разогревал на костре сухпайок. Очередной раз, 101 уже, он у меня подгорел, поэтому разогреваю на штатной горелке, вернее на таганке и таблетки сухого горючего. Температура воздуха сегодня примерно плюс 3 градуса. Хоть дождя и нет, но идет мелкая морось сейчас, и со временем все становится мокрым. Технику приходится накрывать. Около костра вообще мне даже жарко. Я оделся, можно сказать, по-зимнему, и в плюс 3 градуса, конечно, мне жарковато. Но зато можно сегодня тут спокойно просидеть, без движения, не замерзнуть, до вечера побыть в лесу. Дров очень много, целый лес, так что могу здесь хоть до утра сидеть, но я этого делать не буду. Трансивер у меня сегодня Бар 940, старенький, переносной коротковолновый аппарат, манпак, рюкзачная радиостанция. И антенна у меня к ней подключена опять самодельный траповый диполь на диапазоне 80-40 метров. Сейчас я на частоте 7-175 на 40-метровом диапазоне слышу, как разговаривают радиолюбители. Да, понятно, Алексей. Полностью в полях. Если чисто информацию тут по ней выделили, но тем не менее понял. Да, ну, тоже полевые условия. Ну, в общем-то, у нас сейчас пошел дождь, довольно-таки сильный. Как там, Алексей, у вас погода, прием? Полдня был дождь, я приехал в лес, еще был дождь, а сейчас вот сухо, уже часа полтора-два прием. Обычно на всяких популярных местах, туристических стоянках, на берегах рек, где всегда много народу, мало того, что много народу, так еще и дров нет, потому что туристы все сожгли. А где-то в лесу, в непопулярном месте, где людей практически не бывает, очень удобно костер жечь. 5 ватт работает и антенна на высоте 9 метров. Диполь из кабеля на приеме. 5 ватт, ну для 5 ватт вообще прекрасно. Я думаю, у вас 100, грохочет у меня здесь на 9 полностью. Шумы все убавляются, ору убавляет усиление так, что шумов нет никаких, и только ваш сигнал, прием. Понятно, ну может быть не 5, может быть 6, может быть 7, но никак не 10. Самодельное радио на приеме. Да разницы нет, что 5, что 7, главное, что не 100. Вот, слышно прекрасно вас, и модуляция хорошая у вашего самодельного радио такая четкая. А каких размеров у вас антенна? Антенна на машине, каких размеров прием? Да, все принято. Ну, для такой антенны автомобильной я вас хорошо, конечно, слышу. Вообще приятно услышать станцию нестандартно, необычно работающую из машины или откуда-то еще. Всегда это приятно услышать, так что спасибо вам. Чай пью из термоса, как я уже говорил, готовить на костре лень сегодня мне. Так что вот так вот все упрощено. Тангенту использую с радиостанции не штатную, хотя штатная у меня тоже есть, где-то здесь в кармашке лежит. Использую от радиостанции Карат, так как она более крупная, держать ее в руке удобно, а самое главное, у нее звук громкоговорителя гораздо приятнее. Но в отличие от обычной каратовской тангенты, у меня сюда еще установлен, конечно же, электретный микрофон. Слышно, но уже сейчас почему-то в это включение гораздо хуже было, чем 3 минуты назад. На ходу пытаюсь снимать.
Значит, ну не знаю, что из этого получится, потому что одной рукой снимаю, другой тангенту держу. Вот, дорога. Я извиняюсь, сейчас вот хуже гораздо стало слышно. Я понял, что в лес заехали, поэтому уровень сигнала уменьшился. Но длинные фразы, длинные включения я уже не разбираю, такие длинные. Так что извиняюсь, сейчас большую часть не принял прием. Работаю с берега реки, с машины. На борту ЕС-857 и очень короткая автомобильная антенна Опик, Харитон, Жук, Тамара 400. Прекрасно знаю такую антенну, дома лежит, такая есть. Удивительно хорошо вас слышно для такого расстояния и такой маленькой короткой антенны на машине. Понял. Здесь работает FT-817, штатная мощность и антенна, инвертор 240 метров этого диапазона на приеме. Да, понятно. Для 817 вообще вас прекрасно очень слышно. И нашего небольшого расстояния, видимо, ближнее прохождение хорошее сегодня. Да, понял тебя, Барат. Ну, слышно, что Барат по биперу. Вот, бипер громкий, голос потише прием. Да, понятно. Известная проблема. Пытался порегулировать, вроде лучше стало, но вот так осталось прием. Алексей, а катушка намотана кабелем или каким-то проводом обмоточным? То есть размеры этого трапа, они большие, стоит ли делать такую, интересно, для поля или как? Ну, то есть меня интересует каркас катушки, который для трапа применяется. Прием. Да, принято. У меня есть видео про эту антенну где-то на канале. Вот. Но если в двух словах, то трап намотан проводом обычным, обмоточным, на полиэтиленовом диэлектрике от кабеля советского РК-75-9-11, из которого, естественно, центральная жила извлечена. И на нем намотана вот эта катушка. Длина намотки миллиметров 100 плюс-минус. В принципе, небольшой для походной антенны трап-прием. Действительно, размеры очень компактные. Провел я здесь большую часть дня, уже начало темнеть, уже свет от костра помогает. Ну и, конечно же, искусственный свет. Очень много было станций на 40-метровом диапазоне. Спасибо огромное всем, кто подошел на частоту 7175, частота специальная для связи из полевых условий. Так договорились радиолюбители, это не я придумал. Если вы часто видите эту частоту в моих видеороликах, как я работаю из полей или кто-то другой на этой частоте связи проводит, то, конечно же, это было все придумано гораздо раньше, чем появились мои видео, чем YouTube. Вообще эта частота для полевых связей была выбрана радиолюбителями многих стран мира. Так что подходите на эту частоту, мы с вами проведем радиосвязи. Дров сегодня в костре сжег, наверное, столько, что можно было бы какой-то небольшой домик, избушку отапливать как минимум неделю. Но лес – это не избушка, печки нет, в костре все очень быстро прогорает. Вчера провел тоже целый день в лесу, тоже было прохладно и сыро. И вообще последние дни часто бывал в лесу, сейчас осень, уже сырой, холодный период осени, скоро будет зима. И что-то я вроде как охрип или осип, не знаю, как это правильно назвать, что-то с моим голосом стало, не знаю, насколько это заметно вам, мне заметно очень сильно, что голос у меня стал какой-то необычный, ненормальный. А еще у меня сегодня с собой, конечно же, есть вот такой вот приемник «Белка». Я вообще его практически всегда с собой беру на любые выезды. Сегодня я его слушал вот на этот громкоговоритель от радиостанции «Виола». Когда я сюда только приехал, был дождь, было сыро, и я не развернул еще никакую антенну, не доставал радиостанцию в рюкзаке, а просто включил эту «Белку» на динамик и слушал ее. Очень удобно, всегда можно послушать весь КВ-диапазон, работает очень хорошо. И самое главное, я вообще не помню, когда я заряжал в ней аккумулятор, заряжаю его, наверное, раз в месяц, если не реже, и обычно хватает очень надолго. Ничего особенного я сегодня не делал, просто мне очень нравится вот так бывать за городом, в лесу, вдали от городской суеты, посидеть спокойно у костра, естественно, послушать эфир, провести какие-то радиосвязи, просто понаблюдать за тем, что происходит в эфире при отсутствии городских помех. Живя в городе, даже занимаясь любимым делом, все равно очень устаешь. Устаешь не сколько от дела, сколько от города. И вот так вот выехать в лес, посидеть у костра очень приятно. Мне это очень нравится, и я решил об этом рассказать и вам. Надеюсь, что вам тоже было интересно это посмотреть.
Радиостанция Барретт 940, которую я сегодня использовал, она хоть и предназначена для использования в полевых условиях, это ранцевая радиостанция, в рюкзаке она находится, это, кстати, штатный от нее комплектный рюкзак, но она достаточно старая, и в наше время она, конечно, выглядит очень громоздкой и очень большой. Но все равно она при этом очень надежная, сделана очень-очень качественно и работает хорошо. Хотя, конечно, для любительских целей вот так вот что-то послушать приятнее, интереснее использовать радиолюбительские трансиверы с ручкой настройки и так далее. Но вот я сегодня использовал такую именно станцию. Часто сегодня шел мелкий моросящий дождь, и от того, что она становилась немножко мокрая, я совершенно не переживал, что с ней что-то случится. Если бы это был настольный радиолюбительский трансивер, то я бы, наверное, его при первых же каплях сразу чем-то накрывал. А эта радиостанция все-таки более такая неприхотливая. Спасибо вам, что смотрели это видео. Работайте в эфире с разных радиостанций, проводите любительские радиосвязи, эксперименты с антеннами, с разной техникой. Выезжайте в поля, в леса, в горы, ходите в походы, путешествуйте, смотрите мои видео, подписывайтесь на канал. Здесь был Алексей Игонин. Всем пока. Горячо. Ой.